Подключение двухтрубной системы радиаторного отопления. Две трубы идут в систему отопления радиаторного этого помещения на одном контуре. А второй контур с 32 трубы это вот подключение аквакамин. Вот все. Это вот это подающий контур, это обратный. Возможность опорожнения. Вот сейчас мы пройдем дальше. Здесь все сделали. Подключение труб все выполнили. Разъемное соединение, американки. Здесь вот трасса идет. Радиатор, панель с нижним подключением, вот все стоит. Подключен под давлением. Теплый пол. Котельная. Коллектор радиаторного отопления, коллектор теплых полов, коллектор радиаторного отопления, коллектора горячей холодной воды. Вот в одной фильтр. Вот газокатушечный бак, гидрострелка с обозначением, с маркировкой, какой контур за что отвечает. Вот можно здесь посмотреть, что перекрывать. Это отопление второго этажа. Вот здесь теплый пол, это ванная комната, здесь душ, унитаз, радиатор, раковина. Это на второй этаж, кондиционный стояк. Сейчас мы прошли в зону кухни. Вот кухонный гарнитур здесь. Вот здесь выводы для раковины, кухни, стиральной машины, канализация, участок теплой стены. Здесь радиатор также. Все с нижним подключением, отдельный контур. Сейчас по второму этажу. По второму этажу у нас вот получается унитаз с высотой запланировали, который раковина рядом. Здесь пошли трубы, вот развилка труб. Плечо одно, вот радиатор по этому периметру. 3 радиатора. И по правому крылу 2 радиатора. Двухтрубная система отопления. Все под давлением, все запустили.